Люди звереют просто-напросто. Звереют спецназовцы, звереют ТЦКшники, звереют сопровождающие полицейские, которые в угоду того, что им нужна бронь, им нужно остаться в тылу, и они готовы жертвовать своими соплеменниками. И, конечно, в их головы вселяется вот этот дьявол, который в оправдание вот этой агрессии к ним, потому что по-другому не задержишь человека, агрессии к своим собственным соплеменникам, они переходят в черту. И, конечно же, рано или поздно бунты могут увеличиться. Потому что людей много, рано или поздно у них найдутся вожаки. И, возможно, они поведут несчастных людей на бунт против ТЦК и захват того же самого ТЦК. Это может быть тогда, когда окончательное отчаяние. С ними произойдет. И когда они почувствуют, что центр очень слаб, вот сейчас на самом деле, вот этими картинками и новостями про ТЦК, ослабляется власть Зеленского, ослабляется власть диктатора, потому что она становится, очевидно, аморальной. Очевидно, что и люди это видят, а тем более, что невозможно раскрыть от ТикТока, от, от социальных сетей, от Телеграма, где это распространяется, от нашего, в том числе, оценки этих событий, ты понимаешь, что идет просто чудовищная дискредитация власти. И она это заслуживает. А мы знаем, что всякая революция начинается с того, что дискредируется жандарм, дискредитируется полицейский, а нет надежды на суды, нет надежды на прокуратуру, нет надежды на справедливость. И все это потом концентрируется в первое лицо, которое это развернуло. А так как за всю гусификацию сейчас отвечает президент Зеленский, то очевидно, что все это просто ложится на его голову. И ему придется за это отвечать, с этим престолом. Не просто жить, а судиться всю жизнь. Вот эти люди просто являются теми же жертвами войны, теми жертвами, которые попали под бесчувственность государств, под советского пространства. Мы говорим часто о бесчувственности России, Российской Федерации, Путина, который развязал эту войну. Но мы также должны говорить о бесчувственности тех людей, которые сопротивляются злу. Нельзя злом сопротивляться злу. Вы ничего хорошего на этом не построите. В данной ситуации зло еще хуже, чем в России, родилось в Украине. И оно должно быть уничтожено рано или поздно. Эти бунты говорят о том, что революция против Зеленского в Украине нарастает.